То, что мы вышли в классических костюмах, означает, что мы не только серьезная и взрослая команда, но и что у каждого из нас уже была свадьба. <свят> и выпускное. <плодисменты> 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 что это? Друзья. КВН, 21 век, все очень просто. А, поехали, все! сегодня все, все, хватит. Понимаешь, Вадим, для того, чтобы вот так вот выходить, нужно как минимум уметь танцевать. Так я минимум минимума станцевал, поехали! Подожди, все, поехали, пошли, мы же снова. А, да, все, пошли, снова. И так как мы серьезная команда, поэтому покупаем вещи только в очень и очень дорогих магазинах. Мы же переехали. Сначала с женой жили у мамы, сейчас переехали. Ну, а магазин как был, так и есть в лесу. На болоте И на кладбище. Слушайте, иду к вам, и у вас на стекле маркером, жирным маркером написано «У нас все дорого. Кугут». Видите, я улыбаюсь. Я очень рад, что вы это заметили. Эм, очень рад, что вы это заметили. Я ведь вас, как увидел в этой шапке норковой и ботинка летом, я сразу решил сделать эту дописку. Поэтому добро пожаловать в наш э, очень хороший магазин. Выбирайте любой подарок. Вы настоящий профессионал маркером, не ручкой. Ручай, не штушите. Я бы э, хотел э, подарок для любимой для любимой. Как это звучит? Для жены что-то будете смотреть? Не, сегодня для любимой. Знаете, наверное, верняк колечко. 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 Это точно верняк. У Но нас есть что-нибудь подешевле, например, и что-нибудь вот подороже. А витрина где? Вы просто руками что? <свят> ну, давайте подороже, конечно. Подороже. Ну, и На праздник. Ну, конечно. Тогда возьмите колечко, Колечко Краковской. Ну понятно, не Ливер. А сам, не понятно, что Ну что ж, двигаемся дальше. Случай в караване. Блин, так клево <music> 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 Мужчина? <музыка> <музыка> Вы это слышали? Лена, точно поленка охраннику тоже по храму. И так как мы взрослая команда, смотрим только взрослые каналы. <свист> Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа Ступники. И сегодня мы поговорим с удивительным человеком, основателем Житомирского телевидения. Встречайте, Голусюк Виктор Степанович. Бачимо мост, падает вода и пишем «Вовручий минус 7». Сейчас, сейчас. Сейчас эфир начнется. Рождите. Здравствуйте. Человек нелегкой судьбы. Человек, который в 60-х отсидел 10 лет за то, что назвал себя креатором. Вышел, а зря. Здравствуйте интересует вопрос всех наших телезрителей, то есть вашу маму. И... Как? Как все начиналось? Расскажите нам немножко. Ну, что ну, тут рассказывать? Все было очень просто. Выходим мы э, на театральный э, с Игорем Степановичем. Игорь Степанович, это кто? Кто? Э, сын Степана Анатольевича. Вот. <реш> делаем так на театральную, и так делаем ч я. Ди, дивусь, я покажу, прямо дымся, пачим палатка с книжками Е, а между мной Игорем Степановичем палатку и с книжками пустота. <реку> я вам скажу, что с тех времен мало что изменилось. <реку> Но вы, наверное, хотели что-то предпринять. Если мы два пакета, караван, один великий, другие саракий, бо рюкзак у нас в живу. <реку> и э, в радиодетали, детали на чорса, которая... Нет, шорши был живый. <реку> чтобы у нас было техническое оснащение. Ну и что же было у вас э, с технического оснащения, кроме чекушки? Интересно очень узнать. Приходит Олег и говорит, можно у вас на телецентр устроиться? Я говорю, Олежка! Он говорит, что? Ну у нас такие отношения будут. Я хочу устроиться у вас на телецентр. Я говорю, Олежка, у нас уже зарплату. Они кажется ничего, я же буду свадьбы снимать. <свят> ну, раз уж мы заговорили за деньги, а как вообще начислялась зарплата? <свят> По карточкам. <свят> Уже была электронная система? <пу> Нет, просто у каждого из нас в поликлинике была карточка. По инвалидности. И <смех> <смех> Но Ну, с тех пор, наверное, никого и не уволили. Не, Олег сам пришел, не зараз Расскажите, пожалуйста, очень интересно, что вам доверили освещать Олимпиаду 80 в 76 году. Немножко подробнее об этом. Да? Значит, Олимпиада 80, мы так хорошо ей освятили через я, все правильно, пишу по-другому, никак, что директору, режиссеру, а за такая есть профессия, Я. директору режиссеру э, при, пришла бумага про отпуск, подписанную лично Андроповым ему там так понравилось, что мы руки в 10 его не бачил а почему вам такая бумага не приходила, мне интересно я, понимаете в 37-ом чувствовал спиной. Я буду снимать, можно я сейчас? Две машины, черные, проехали ночью, все понятно. Вот, и я написал, что я не числавная людина, и написал, что я не заслуживаю на цей отпуск, mm -hmm. и написал, что директор телецентра больше заслуживает. И еще 10 человек дописал. <с <Isaac> Мы э, с тех пор, в принципе, не бачили. ни директора, ни 10 человек, такие себе э, перекур Беломорканала. Слушайте, вы <criticism> идиот. Нет, нет. Давайте так, почему в вашем телецентре нет просто ничего святого? Ну все просто, бо все святе через дорогу в церковном магазине. И заходит ігор Степанщик. А мы начинаем спину театра. Получается, я запизны все Виктор Степанович Колосюк. А, бачите, шоцы чиновники? Вот вахтеры! Вахтеры!